Одиозный руководитель так называемой частной военной компании «Вагнер» Евгений Пригожин в очередной раз сумел удивить весь мир. Не успели утихнуть страсти вокруг видеодемонстративной казни предположительно бывшего сотрудника ЧВК, Евгения Нужина, как повар Путина вновь вбросил в медиапространство резонансный инфоповод. На сей раз Пригожин опубликовал подписанное им лично заявление в Генпрокуратуру, в котором просит проверить спецслужбы США на причастность к событиям, изображенным на нашумевшей видеозаписи. Руководитель Вагнера предполагает, что зэка Нужина могли похитить сотрудники ЦРУ, они же и расправились с заключенным, записав казнь на видео. Также повар выдвигает версию о том, что в конце 90-х годов Евгений Нужин мог специально, по заданию американцев, спланировать свою посадку в тюрьму с тем, чтобы спустя несколько десятилетий выйти и, судя по всему, будучи внедренным в структуру ЧВК, выполнять задания западных кураторов. О событиях в Украине 2014 года они, американцы, якобы знали заранее. Также весьма издевательски выглядит и аргумент Пригожина, касающийся непричастности его военной организации к похищению и убийству заключенного. Руководитель ЧВК утверждает, что все сотрудники его компании, которые могли быть причастны к указанным событиям, были опрошены. Никто из них не взял ответственность за произошедшее. А поскольку ответственность за дисциплинарные нарушения, в том числе за введение в заблуждение, в Вагнере очень суровые, а именно, порицание и наряд вне очереди, то никто, разумеется, не стал бы обманывать своего руководителя.